Замах на вбивство за такою статтею відкрили кримінальне провадження у справі про підрив кандидата у народні депутата Володимира Борисенка. Про це розказав радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко. Напад стався у понеділок ввечері. Слідство має кілька версій. Одна з них участь Борисенка у виборах. Угрози. угрозы, некие убийства, без акцентации почему и зачем. Он последние несколько дней ходил бронежилеть. Ему подбрасывали во двор частного дома голову свиньи, например. То есть вот такой вот шел психологический прессинг. Он вышел это в половине десятого по -моему, вечера покормить свою собаку во двор частного дома. И в это время ему был выстрел в спину, пуля попала в бронежилет, но тем не менее у него был травматический шок. После этого был брошен предмет, Значит, сначала думали это самодельный взрывопакет, но уже нашли остатки, граната РГД-5. Вот, но, так сказать, сложилось, что он успел после того, как к него выстрелили, так сказать, отпрыгнуть в сторону, его защитила дверь, за которой он успел спрятаться. Вот. И он находится в состоянии шока, так сказать, в больнице. То есть это никакой не фейк, это никакое не предвыборная, знаете там, к себе попытка привлечения внимания.